А знаете ли вы, что основная причина кашля у детей – это глисты? Привет, меня зовут Виктория, и сейчас я расскажу вам об этом подробнее. Да, именно глисты выделяют огромное количество токсинов в нашем организме. И зачастую он пытается защититься, выделяя большое количество слизи. Но этой слизи недостаточно. Поэтому очень часто детки страдают именно сухим затяжным кашлем. И мы пытаемся лечить их какими-то средствами от сухого кашля. Но на самом деле причина именно в глистах, и главное решение этой проблемы – это сделать антипаразитарное очищение организма.